В очереди без, без очереди. <таллуйся> да, засыпал. Да, все. Какие вопросы? Питание есть, питание нема. Первый ну, подарок ширю. на три от каждого. Да, да, да. А женщину, давай ты будешь женщин там вылизывать. Ты это любишь делать? <таллуйся> ты любишь там вылизывать, особенно предпенсионного возраста. Ты высасывать. Вылизывать, высасывать можешь, особенно предпенсионного возраста. А вы лезли, что на публику. Да и сказать нечего, правильно. А вот гадость у нас не пишут. Реально, гадость у нас на бассейн ничего вообще не пишут. Можешь сказать? Сейчас. Ти... Давай. О боже. Просим. Я на гулятку приветик. У тебя GPT спросишь все, а Ай скажут, что я им хуёво делаю. Они приходят, гадости выписывают свои. Ребята, у нас X2, X5. Ой, подождите, только ко мне зашли, не могу. Пока кого же сплетничают, интересно? Про все. Нет, не сплетничают. Вы только сплетни разводите. Брех, не сплетни, не провокации. Блять только и живете этим. Ребята, первый подарок Сивы. таких платьев. Очень красивые куклы были, очень много. Анечка, спасибо, зайка. Ребята, давайте подождем X3. Да, Никола не чула сплетни Вот именно это. И он собрал всех кукол волосами до кучи. Вот так сложил волосами до Что кучи. Что не поменялось? Галюсик, вот так вот куклы волосами друг другу сложил и насрал на эти волосы. Вот это надо сделать с кавучами. Собрать их, стащить волосами друг друг, для друга в кучу и насрать на них. Вот это будет самое лучшее. Четыре розы. А тут мужиков кавуч нема. Это вот не редко-редко, когда заходят. Уже 90% зрителей женщин сделали. И мужики такую хуйню напишут, они со мной солидарны. Они тоже считают, что это кабучи. Ребята, x2, x5. Сестра его не взяла гулять Юлечка, спасибо. Ребята, x2, x5. Я хочу поставить на последний. Почему? У меня разговоры, запомни, всегда короткие. У меня блоки все. Mm -hmm. С многими мы попрощались, кто тут пытался mm -hmm. развести какой-то склок. Понятно? Uh mm -hmm. да Ты кабуч их не знаешь. А что ты каблучи? Они, они настырные, они настырные как-то. А, Послушай, ты... я уже 4 года, 5 лет ну, или 5 будет. Я а не я двенадцать в Ютубе. Поверь. Что ты там в Ютубе? Я 12? хейта, я хейта. И Вас... до сих пор плачешь, и до сих пор там да, блядь так страдаешь. Так я не плачу, я тебе говорю, я 12 лет знаю этих кабучи ну, Поэтому... ну, у тебя сидят, блядь, они. Поэтому есть. Васенька, мне они выше машинки не поднимаются, там где-то потерепаются и все. А вот выдержал бы ли ты такой хейт? Большой вопрос. Малыш. Малыш, я тебя говорю. За 5 лет в ТикТоке. За 12 лет в Ютубе. 50 Ой. обзорщиков, 50, сука, обзорщиков канала Ютуба. 50, 50 каналов, 50 каналов, которые меня обсирают. 50 каналов. Вот мне плевать. Вот а у тебя не было такого нету, Вася. Как мне было плевать с первого дня? TikTok, а, сколько, сколько тут писал оскорблений в прямом эфире? Не то, что там обзорчик где-то писать, где-то что-то нашел. Ты слышишь, так это обзорщики, где ты ответить не можешь, где блядь, тебя обосрут, и все а говорят, а зачем, а, отвечать? А, а зачем отвечать? Ты даже в прямом эфире ты можешь а зачем ответить. Отвечать? Сейчас, какой? В прямом эфире, ребят, перчатку поставьте. В прямом эфире ты можешь нахер послать. Понимаете, там тебя обосрут, ты не можешь даже ничего ответить. Понимаешь? Потому если что люди, значит, такие люди, радует. такие люди, они делают мнение о тебе, складывают у других, понимаешь, нормальных людей. Они а, их мнение. А если кто-то слушает мнение других люди... тогда так... у тебя Вася будет 50 каналов обзорщиков на тебя. Тогда тогда мы с тобой малыш, поговорим. Анечка, спасибо. И каких там просмотров для этих каналов? Неважно. Да? не важно. А, а не не важно. больше, чем у тебя алки вместе взятых у каждого. И что? Ну, вот я тебе говорю, сколько там просмотров. Побольше, чем тебя у Валки вместе, если умножить на 2. Да, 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 да. Да, да, да. какие-то ноунеймы, блядь. Зарабатывает это Ты еще не звезда, что по тебе такое снимали. А Потолще, толще, чем у тебя. Самый да, ну, бедный, самый обиженный, господи. Я не обиженный, самый не... Нет. Наоборот, самый я самый, Васенька, я самый закаленный. Ты путаешь немножко. Но я не вижу, что ты закаленный. Ты, такая... ты, же, ты же видишь, мне похуй на них. Я их дразню, и мне насрать. Не похуй. похуй. Ты потом, конечно, отходишь. Уже пиксел. очень давно, Вася. А мне похуй. Кто же где говорит, кто же пишет? Вообще, кто? А, а никто не говорит и не пишет. Пишут и говорят. Где?